Администрацией Феодосии инициировано рассмотрение вопроса ремонта участка дороги в село Краснокаменка. 21 ноября специализированная техника приступила к работе. Как сообщили в пресс-службе администрации города, дорожники уже провели фрезерование и выравнивание проезжей части. В рамках заключенного с подрядчиком контракта будет отремонтировано 47 тысяч квадратных метров дорожного полотна, в числе которых участок дороги, ведущий в Краснокаменку. Заказчиком является служба автомобильных дорог Республики Крым. Прокомментировали это сообщение в администрации города.